уважаемые дамы и господа, убедительно просим вас перед началом спектакля отключить ваши сотовые телефоны. Большое спасибо, приятного вам вечера. На зеленой, рос ароматный цветочек. Вася Василёк.

увидев это, весело засмеялся. А бабочка поглядела к зайчику и стала путь на его больную лапку. Лапка вот, зайчика быстро вышла, и вместе они начали танцевать 我秀丽的。 Теперь горбатый. Я сказал, карматы! Вот, лишь и там и грозно Тебя как сразу прикончить, предбываешь помучиться, Увидев свою новую жертву, кровожадно облизнулся и затаился в сладком предвкушении. Красная жабочка увидела Васю Василючка, он медленно и уверенно приближался к девочке и уже был вполне готов проглотить ее. За ледяным уходился за соседние кусты. Красная шапочка с облегчением вздохнула, поправила свой головной убор и побежала кормить пирожками свою бабушку. А на полянке в нот закружилась красивая бабочка. Потягивший кисть, поцеловал а его в причинку, а затем они вместе под глазами зайцев вновь зарезвились на порядки, наслаждаясь минутами всеобщего счастья. Счастья!